Всем привет, с вами Антон Несютин, и это первый урок в нашем курсе по созданию креативных видео для ТикТока. Напомню, что обещал показывать простые, но прикольные идеи. В ТикТоке популярны животные, но чаще всего снимают котов под музыку, и, честно говоря, вот такое уже приелось. Я предлагаю сделать по-новому, что-нибудь такое. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. И еще один пример. Эти видео от первого лица. Кот бежит и что-то думает на ходу. Давайте посмотрим, как это сделано. Сделано все довольно просто. Я, как видите, ввожу камерой и, собственно, это и есть маршрут кота. Вот и весь секрет. Самое главное — придумать интересный маршрут для кота. Я использую только одну ситуацию. Или поездка на машине к миске с кормом, или выбор — катедралка или диван. Только одну ситуацию, потому что есть всего лишь 15 секунд. Снимать такое можно прямо в приложении ТикТока одним дублем. Я специально заранее снял для вас видео, и давайте посмотрим и наложим на него тексты. Итак, вот это видео. Котик просыпается. Мотает головой. Диван. Да. Окей, вот в принципе и все. Давайте добавим сюда тексты, которые думает котик. Поехали. Внизу нажимаю на кнопочку «Текст» и пишу «Мур». Я выбираю красный и нажимаю на кнопочку «А», чтобы была вот такая обводка. Готово. Еще одну фразу «проснулся», тоже пускай будет красным, и тоже готово. Пока у нас есть две фразы, и у нас еще будет еще две фразы. Когтедралка не, диван да. Когтедралка, новая строка, не, снова обводку, красный, готово. Пока просто их размещаю примерно на экране, но потом уже буду разбираться с каждым текстом отдельно. Диван. Да. И тоже красный и обводку. Готово. А теперь мы установим длительность для каждого кусочка текста. Поехали. Первый у нас мур. И, кстати, нужно иметь в виду, что область справа на экране не должна быть занята, и область снизу. В области снизу крутится трек, который играет, и написано описание вашего видео. А на экранчике справа там всякие лайки, ваша аватарка и другие кнопки. Поэтому мы используем левую и среднюю область видео. Итак, мур. Нажимаю на текст и установить длительность. Когда же у нас будет мур? Меньше секунды сделать нельзя. Мы двигаем вот за правый краешек. Сначала уменьшаем. Вот так вот. И, в принципе, нормально. Мур. Давайте посмотрим, проиграем. Так, пальцем я снова оттащу ползунок белый. Мур. Нормально. Давайте дальше к слову «проснулся». Нажимаю на галочку. И «проснулся», установить длительность. Снова, по умолчанию текст виден на протяжении всего клипа. Мы его уменьшаем, давайте примерно там на полторы секунды, и сдвигаем. То есть мур, потом «проснулся». То есть вот здесь мы видим, что есть мур, и мы сдвигаем вот сюда, «проснулся». Проиграем все сразу. Мур, «проснулся». Годится. Нажимаем на галочку, и теперь когтедралка не. Нажать, установить длительность.
Уменьшаем, и нам нужен как раз момент, когда он подходит к катедралке, и закончить, когда он от нее убегает. Мотает головой. Попробуем. И давайте посмотрим еще раз ролик. Запускаю, проснулся. Дальше бежит. Катедралка не. И текст исчезает. Галочка. И последнее, что нужно сделать, разобраться с диваном. Диван, да. Давайте его тоже сделаю повыше. И он должен показаться в самом конце, когда кот подбегает к дивану. Ну и до конца пускай длится этот ролик, этот стикер. Мур проснулся, подбежал к дивану, к катедралке нет, и диван да. Супер! Ну и осталось наложить какую-нибудь веселенькую музычку. Музыка, нажимаю внизу на ноту, в нижнем левом углу. Музыка. И тут уже какая вам музыка нравится, ну, чтобы это было современно и весело. Что-то агрессивное, попробуем что-нибудь другое. Неплохо, давайте такую и вставим. Нажимаю на красную галочку. В принципе, получилось неплохо. Можно публиковать. Итак, наше веселое видео готово. И, кстати, пока я его снимал, мне пришла в голову мысль о фишке, которую мы можем использовать в каждом похожем ролике. Наши ролики могут начинаться с того, что котик просыпается. Камера отдаляется от его подстилки, и мы пишем «Мур проснулся». Ну а дальше начинаются приключения котика с машинкой, с катедралкой или где угодно. Мур проснулся плюс подушка – это и станет узнаваемой фишкой в этом видео. Что еще можно сделать с этим воображаемым котом? Да все что угодно. Он может залезть на потолок, на дерево, под одеяло, зарыться в вещах, все что угодно. Так как мы снимаем на телефон. Вы можете взять какое-нибудь другое животное, не кота, а, например, комара или ежика. И поведение у них тоже будет отличаться. Комар будет пытаться сесть на людей. Это будет выглядеть вот так. Вы облетаете телефоном и пытаетесь сесть на кого-нибудь, а люди будут от вас отмахиваться. Здесь, конечно, хорошо бы снимать с кем-нибудь еще. Ну, а ежик будет пытаться зарыться в осенние листья или надеть себе на колючки яблоко, например. На что у вас хватит фантазии. Идею поняли? Придумываем животное, от лица которого будем снимать. Берем одну ситуацию, которая обыгрывается в течение 15 секунд. Снимаем, накладываем тексты, добавляем веселую музыку и готово. Быстро? Да. Прикольно? Да. Значит, наша цель достигнута. И мы можем с вами двигаться дальше к следующему уроку. А в этом уроке прощаюсь с вами.